По сообщению ТАСС, президент Таджикистана Эмомали Рахмон направил сегодня на ратификацию в парламент соглашение о статусе и условиях пребывания в Республике Российской 201-й военной базы. Документ был подписан 5 октября прошлого года в ходе официального визита в Душанбе президента России Владимира Путина, напоминает источник. 201-я база – крупнейшее воинское соединение России за ее пределами. Она была сформирована в 2004 году и имеет в своем составе порядка 7 тысяч военнослужащих, которые размещаются в Душанбе, а также городах Куляп и Кургансюбе, и призваны обеспечивать стабильность военно-политической обстановки и укрепление национальных интересов России в Центральноазиатском регионе. Срок пребывания российской военной базы в Таджикистане истекает в 2014 году. Подписанное сторонами соглашение продлевает его до 2042 года. Социалистическая партия Таджикистана на состоявшемся сегодня предвыборном съезде выдвинула своего лидера Абдухалима Гафарова кандидатом в президенты. Напомним, Социалистическая партия Таджикистана была зарегистрирована в Минюсте Республики Таджикистан в 1996 году под руководством одного из видных политических и государственных деятелей Таджикистана, экс-председателя парламента республики Сафарали Кинджаева. В 1999 году он погиб от рук неизвестных убийц. В 2002 году Центральный исполнительный комитет Социалистической партии Таджикистана избрал своим лидером Мирхусейна Нарзиева. Раскол Социалистической партии Таджикистана произошел за год до парламентских выборов в Республике Таджикистан 2005 года, когда партия вступила в коалицию за честные и прозрачные выборы. По мнению экспертов, тогда для исправления сложившейся ситуации и изменения баланса политических сил правительственными кругами была создана искусственная Социалистическая партия Таджикистана во главе Абдухалима Гафарова. Тем самым Социалистическая партия Таджикистана под руководством Мирхусейна Нарзиева была отстранена от участия в выборах парламента 2005 года. В настоящее время существует оба крыла партии, одна во главе Абдухалима Гафарова, официально зарегистрированная Минюстом Республики Таджикистан, другая во главе Мирхусейна Нарзиева, не признанная этим ведомством. Президентские выборы Республики Таджикистан назначены на 6 ноября этого года. Недавно Таджикистан посетил региональный директор Фонда ООН в области народонаселения по Восточной Европе и Центральной Азии господин Вернер Хаук. Кроме ознакомления с деятельностью странового офиса UNFPA в Таджикистане, высокий гость встретился с руководителями ключевых министерств, посетил ряд объектов здравоохранения, выступил на круглом столе в Госагентстве по статистике при президенте Республики Таджикистан и провел ряд других важных встреч. В ходе этих встреч были обсуждены перспективы сотрудничества между UNFPA и правительством Таджикистана, а также региональные перспективы для продвижения вопросов, которые обсуждались на повестке дня форума по обзору достижений международной конференции по народонаселению и развитию, который прошел в июле в Женеве. В странах Центральной Азии, в том числе в Таджикистане и Кыргызстане, приоритетными являются вопросы здоровья матери и, соответственно, снижения материнской смертности. Обзор позволил выявить те приоритеты, которые направлены на будущее стран региона. На пресс-конференции в Алмате господин Вернер Хаук сделал громкое заявление, что к концу 21 века население Земли может увеличиться до 9–11 миллиардов человек, если показатель рождаемости в глобальном масштабе не снизится. Эту новость перепечатали десятки СМИ. Господин Вернер Хаук сделал акцент на то, чтобы дать женщинам право выбора, когда и сколько детей они хотят рожать. Необходимо отметить, что этот вопрос напрямую связан с вопросами образования и права выбора у женщин. Господин Вернер Хаук отметил, что процессы роста миграции населения являются нормальным явлением для тех стран, где высокая степень рождаемости населения. В результате молодые люди входят на рынок труда, но не всегда имеют возможность трудоустроиться, и естественно, что они будут искать работу в других странах. Также он подчеркнул, что важно, чтобы процесс не повлиял негативно на страну исхода, потому что если задуматься серьезно, в этих молодых людей, которые уезжают из страны в поисках хорошего заработка, инвестированы государственные средства, и важно, чтобы мигранты не покидали свою страну навсегда и были связаны с ней. Также заметьте, что денежные переводы трудовых мигрантов не могут быть адекватной компенсацией государству или семье, и если взять общую картину, то наибольший доход от рабочего мигранта получает принимающая страна. Еще раз повторяю, что на долгосрочную перспективу трудовой миграции нельзя считать одним из вариантов устойчивого развития, поэтому необходим интегрированный подход к регулированию трудовой миграции. Необходимо создавать условия для молодых людей в самой стране.